Барбекю-комплекс состоит из 4 очагов: тандыр, мангал с функцией камина, коптильня горячего копчения и плита под казан. Облицовка выполнена из бежевого клинкера, карнизы из термоясеня, портал и полка мангала сделаны из гранита. Также предусмотрены 2 вытяжных зонта с вентиляторами над казаном и тандыром. Под мангалом имеется ящик для аксессуаров. Ниши под казан и тандыр облицованы плиткой 10 на 10. В левой части беседки предусмотрен остров с барной стойкой, столешницей из гранита и мойкой.